exophthalmos, never neglect to image the entire head. And if you see TMJ affection, take a biopsy from the area of TMJ, not from the area of the eye. Таким образом, если к вам поступает собака, это такое существенное заключение практическое, если к вам поступает собака с экзофтальмом, если вы видите измененные ткани мягкого неба, помните, что нужно посмотреть голову целиком, и если вы на фоне экзофтальма и изменений мягкого неба видите поражение нижнечелюстного сустава, обязательно берите биопсию, и именно не со стороны неба, а со стороны височно-нижнечелюстного сустава. Okay, so I'll give you a bunch of examples of other applications we do. So we do other joints as well. Несколько слов относительно применения данного вида визуальной диагностики в других областях, отличных от стоматологии. We do spine, you see, wonderfully displayed. Суставы, например, суставы позвоночного столба достаточно красиво выглядят. You see that the spinal lesions, as long as they refer to heart tissue. Спинальные повреждения различные достаточно легко тоже углядеть. Таким способом все одним словом, что касается плотных тканей. So the cauda equina in a cat. Хвост кошки. Here. Вот здесь. Syndrome. I'm not orthopedist, so I'm only Синдром котского хвоста, возможно, у кошки. Yeah, this is a fracture of a pelvis and the reparative reaction. Перелом таза с последующей репаративной реакцией. Yeah, I told you it's not relevant for soft tissue, but there is one tumor in the brain, meningoma, which can nicely be revealed by CBCT as well. Мы говорили о том, что не подходит такой вид компьютерной томографии для отображения мягких тканей, мягкотканных поражений. Однако есть одна опухоль, которая прекрасно видна. Таким образом, это менингиома. The contrast studies, I told you that it's not easy, but you see that there is a result. So after application of a contrast, we do iomeron 350, so iodium, intravenously, and we run away to make it as quick as possible. And you can obtain this is a neck tumor here. After applying a contrast, you can also wonderfully see the display of blood vessels. Что касается контрастирования, то было сказано, что достаточно сложно использовать контрастные методы диагностики при использовании лучевой компьютерной томографии, однако они пробуют, используют на основе йода контрастные вещества и йомерон. Вводят препарат, быстро запихивают пациента в установку, и вы видите, что довольно хорошо можно увидеть опухоль, и очень здорово можно увидеть контурирование кровеносных сосудов. Plus we also can appreciate the lymph nodes. Кроме того, это позволяет оценить состояние лимфоузлов. So that is very helpful for planning of a surgery, because we can see the distribution of blood vessels. We know which one have to be ligated, where the problem can start, etc. So it's really great preparation for surgery. Такой вариант исследования – это очень хорошая, такая интересная подготовительная методика предоперационная, потому что вы можете оценить состояние сосудистого русла в оперируемой области и, соответственно, быть готовыми к тому, какой сосуд будет необходимо лигировать, какой нет. Okay, that's also nice application of a three-dimensional. If you follow up, this is a cat with osteomyelitis. It looks like a cancer, but it is not a cancer. After biopsy, we learned, and then you can see the recovery. So after 6 months, this is how the bone can look like. Without surgery, only by conservative treatment. Помимо такой предварительной диагностики, лучевая компьютерная томография может быть использована для отслеживания долгосрочных результатов вашего воздействия на определенные патологии. Например, кошка здесь с остеомиелитом выглядит как рак, как новообразование, однако это не так, подтверждено биопсией, что это остеомиелит. И внизу на изображении мы видим, как выглядела кость спустя некоторое время. So you can also appreciate here on the upper right
the entry of an infection. So the teeth resorption caused the pulp disease and the periapical lesion, followed by osteomyelitis. Кроме того, в данном случае такая визуальная диагностика позволила нам отследить путь проникновения инфекции, путь инфицирования костной ткани. Наблюдалось поражение пульпы у зуба, резорбция зуба, периапикальное поражение, и таким образом инфекция провоцировала остеомиелит. Okay. Yeah, this is an interesting situation, incidental finding. So we look for something, and it is always a good thing to read entirely the study. So don't go through the tunnel vision, right? Somebody came with a tooth, but look at the entire image. So this is the dog which came with a respiratory problems, which we can see. It is a problem with the nasal septum, but look at that. There is a small, tiny fracture of a condylus. Nobody knew how it happened. И еще одна интересная такая штука — это случайные находки, это очередной пример, который призывает нас избегать ситуации тоннельного зрения или зрения в проблему, с которой пришло животное. То есть, если собака приходит с зубом, не смотрите только на зуб, смотрите на собаку целиком. В данном случае собака поступила к доктору из-за проблем с дыханием, что, очевидно, мы видим, происходило из-за дефекта носовой перегородки. Однако обратите внимание на вот этот маленький фрагментик. В данном случае это перелом мыщелка нижней челюсти. Откуда он там взялся, непонятно. Никто не знает. So I just encourage you always to read entirely whatever you give. Well, you take money for that. So поэтому обращайте внимание, когда вы получаете какое-то изображение диагностическое, читайте его полностью, не концентрируйте свое внимание в какой-то точке. В конце концов, вам за это платят. Yeah, this is something which is a little bit confusing, and of course, any trauma situation and any nasal problems, I always prefer to Condom City. Yeah, we'll make it. She's watching the. No worry, no worry. So, this is a cat 1 year after so-called extraction of a canine teeth. With this all the time sneezing, nasal discharge, it was cultured, it was treated by antibiotics. Nobody even thought that it could be that problem. Всегда в случаях поражения носа, области носа и в случаях травмы доктор теперь обращается к такому виду диагностической визуализации. Например, вот в этой ситуации кошка спустя год после так называемой экстракции клыка демонстрировала чихание, беспокойство со стороны носа, сопли, ее лечили, делали культуральные исследования, бакпосев, лечили антибиотиками. Никто не ожидал, что такая будет картина. So that's something what is the causative factor. So the nose had been not extracted but intruded into the tooth was intruded into the nose. Никто не ожидал, что в ходе экстракции зуб не будет удален, извлечен и утилизирован, а будет вдавлен в кошку. Yeah, that's very unfortunate, and this is a shame. So I think that there is no insurance company which will cover these expenses. The owner was really upset. Жуткая стыдоба, конечно, позор для доктора, который провел такую операцию. Ни одна страховка, естественно, не покроет этот ущерб. That's another situation. We have another interesting object in the nose. Еще одна ситуация, еще один интересный объект в носу. So we could find out what it is and measure exactly the distance, and we retrieved a piece of a tooth. Удалось обнаружить, локализовать вот этот объект инородний, измерить его и, соответственно, извлечь этот фрагмент зуба. The problem is that after 8 or 10 months of carrying a tooth in the nose, the dog will have a chronic rhinitis, and it is hardly possible to get rid of that. Проблема заключается в том, что если собака носила у себя в носу в течение 8-10 месяцев фрагмент зуба,
у нее формируется, развивается хронический ринит, который, несмотря на извлечение, собственно, этого фрагмента, никуда не девается потом. Okay. So I wanted you to remember that. If you have opportunity to invest some kind of 120, 150,000 euro, go for that. You'll appreciate that a lot. 150,000. Если у вас есть возможность куда-нибудь потратить 150 тысяч евро, то потратьте на консультацию. Don't hesitate. Не стесняйтесь, не сдерживайте себя. Okay, I'll tell you one thing. Well, I was confused as well. But if you charge, I charge for entire complex. I get 200 euro. 200 euro per CBCT. Вы не пожалеете. Стоимость услуги для владельца, вот этой вот визуальной диагностики для владельца у доктора составляет 200 евро. Okay, for that. I'm a specialist, so you can take 100. Что я специалист, вы можете 100 брать. Okay, and to pay my credit back, I need to do 8 procedures a month. Для того, чтобы иметь возможность вернуть кредит за эту установку, оплачивать кредит за эту установку, ему нужно делать 8 процедур в месяц. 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 And I'm doing 23. Он делает 23. So I can afford to come to Moscow. То есть может позволить себе даже в Москву прилететь. Okay, but think about it. The business plan is important. Of course, this is an investment. It's not like, you buy CBCT and wait for this massive rush of the customers coming to your place. You have to know what you're offering. Конечно, это бизнес-план, то есть бизнес-планирование, и, конечно, это инвестиции. То есть так не получится, что вы купили, сели на нее и ждете, когда она вас посыпется. I waited 5 years and I was learning how to read it. I was traveling, I was learning, so it's not from day to day. Это требует существенного вложения не только средств, но и сил, знаний, терпения. Говорит, что он 5 лет вынашивал, простите, эту идею, учился, ездил в разные центры, собирал информацию. Я тоже сказал мою семью, дед хочет покупить эту машину, каникул не будет. Они согласны. И каникул не было. И через 2 года, теперь мы снова едем. Инвестиция, investment. So think about it. It's, but it's worth. Once you have it, you can miss much less, you can do much more, and you are super satisfied with what you do. Это достойная инвестиция, потому что вы, затрачивая меньше времени, меньше усилий, вы можете получать гораздо больше информации и эффективнее работать. Okay, so those who want to have in a month time, there is Utrecht, the Netherlands, the dental congress. Стоматологический конгресс в Утрехте через месяц, если у кого-то еще есть желание путешествовать. Yeah, we all know Marek Wojtacki, so he asked me also to invite you to Sevilla. So it's also November. It's not too close to Poland, so you can make both. If you still have money after St. Peter. Марек Войтацкий еще попросил его прорекламировать еще одно. Один слайд. Can you go one slide back, please? It's May, yeah. Это в мае, да. It's А May, в ноябре следующее мероприятие в That's going to Сибири. be interesting lecture, at least 2 of them, about the arthroscopy of TMJ. So if you like arthroscopy, У него будет интересная лекция по артроскопии нижнечелюстного сустава. Если у вас есть интерес в артроскопии, то, по крайней мере, одну лекцию вам точно понравится. hundreds of other. Конечно, еще будет сотни других. Okay, so questions. Вопросы, пожалуйста. You know everything. Yes. Знаете, All right. все микрофоны, наверное. По поводу места локализации в языке иглы.
был там слайд. Вы использовали такой метод, вот это КЛКТ, только из-за того, что он вам нравится? Да. Как можно этим методом сделать? Машина моя. Я не взял денег за это. Но только мы знали, что здесь было что-то в языке. Это не было так гладко, чтобы найти ее. Это было только для вас. Еще один вопрос по поводу того, что вот к вам попадает пациент, приходит на прием, например, там кошка упала с какого-то там этажа. Вы даете наркоз для того, чтобы сделать это исследование. Это исследование под наркозом делаете? Сперва стабилизация. 48 часов. Мы будем говорить через 5 минут об этом. Я просто хотела узнать, что это время в наркозе или животное? Технология, okay. The technology is in this, that the patient is the most important part. So before we do, if there is a high-rise syndrome, if there is a head trauma in a cat or in a dog, we have clinic 24/7. So we collect these guys in the night. And there is information. There is a patient with a head trauma. Пациент всегда стоит на первом месте в любом случае. Клиника, в которой работает доктор, это 24/7 услуги. То есть ночью собираются вот эти педалаги, свалившиеся откуда-то или что-то такое, их стабилизируют, и мы знаем, что у нас есть пациент в стационаре с травмой головы, например. So first, if all the stabilization is done, so no brain issue, no central nervous issue, no wholeness syndrome, no any other life-threatening conditions, we anesthetize and we diagnose. В случае, если пациент стабилизирован, и если мы не видим признаков поражения центральной нервной системы, головного мозга, синдром Горнера, чего-то еще, то такой пациент вводится в общую анестезию и проводится диагностика. So we do short anesthesia with a diagnostic, and then I watch it and I call the patient saying that this is what we have to do. Делается краткосрочная анестезия для диагностики. Во время, по окончании диагностического вот этого цикла, он смотрит, что происходит, звонит владельцу, озвучивает, что он хочет So сделать. that's one situation. Это одна из ситуаций. И, соответственно, дальше уже работает с пациентом. It can happen that somebody is calling, you know, there is a oral tumor or a head tumor, can you help this patient? Другая ситуация, например, кто-то из коллег звонит, говорит, что вот есть опухоль ротовой полости, опухоль головы, можете ли вы чем-нибудь помочь? So then we qualify the patient for the longer anesthesia, but it is only the diagnostics and perhaps biopsy. So I don't do massive surgery if I don't have a diagnosis, if I don't know what is a tumor. В такой ситуации пациент оценивает состояние пациента при анестезиологической и проводится анестезия из расчета времени на диагностику, на проведение диагностических манипуляций и, возможно, биопсии. Если у нас есть предположение, что заболевание имеет опухолевую природу и требуется масштабное хирургическое вмешательство, оно не планируется до момента, пока у нас нет окончательного диагноза. То есть первый вот этот этап, в любом случае, он связан только с диагностикой. And another situation when we have a trauma, fracture, or anything which is possible to fix. So I do this simplified treating, 15 minutes, present the estimates. If owner subscribe the estimates, I'm doing the procedure, and then I reread after procedure what are the additional findings. So you mean you try to fix what you found on your... Yeah, definitely. If it is trauma, if it is a fracture, В случае, если so I мы fix the fracture. дело с травмой, подозреваем перелом, то он делает сканирование, быстрый вот этот просмотр, такой грубую оценку изображений диагностических полученных. Такая ориентировочная стоимость выдается владельцу процедур, которые нужно сделать, например, репозиция перелома, фиксация перелома. Если владелец подписывает, его все устраивает, там не надо вдаваться ни в какие дебаты, то тут же, не выводя животное из анестезии, делается вот эта процедура, а потом уже возвращается к картинкам, которые получил, и оценивает. 45. 45.
Еще вопрос, пожалуйста. 5 минуточек перерыв. Да, 5 минут. У нас еще один час для последней лекции. Thank you. I think that she's asking about these micro plates and micro screws. Micro plates, micro screws has a 2 millimeter depth. It's only for monocortical bone, right? So it's not a regular. It is a specific. Микровинты спрашиваете, да? Они не доходят до нижней То есть части. там 2 миллиметра, да, С двух всего. сторон фиксирует и изнутри, и снаружи, да, получается? There are different sizes. So from monocortical, from 2 millimeters, 4, 6, 8, 12. So they could be also two. Длину, как вот это вот. The very important thing is not to hit the tooth. So therefore, again, to do the three-dimensional thing is helpful because you can really design where you can place the screw, where you can't. That's very important because you cannot hit the tooth. У них рабочие, вы поняли, да? Да, ну на 3D рисовать. Ну да, у них просто разная есть рабочая длина у этих винтов, там монокортикальная, там 2, 4, 6, да, и их позиционирование имеет значение, его невозможно спрогнозировать, если вот без таких вот приспособлений, потому что нужно, чтобы они не соприкасались